Всем привет, дорогие друзья, с вами Мэтскрим. Сегодня на этом видео я для вас подготовил контент по настольной игре Приключения Импа. Записывать мы его будем на аккаунте Мишгана, потому что с его помощью мы сегодня проверим, сможете ли вы по итогу получить артефакт бесплатно. Для тех, кто не понимает, о чем речь, нам нужно за 78 костей, которые у вас будут под конец события, то есть в последний день, если вы покупаете 30 костей игральных за гемы, и также выполняете шелтер на всех героев, так как за каждого героя также дают по 5 игральных костей, кроме героев света и тьмы. Так вот, мы эту теорию проверим сегодня вместе с вами наглядно, потому что на аккаунте Мишгана уже есть 78 костей. Но помимо этого, я также у себя в сообществе уже провожу опрос, сколько люди добыли звезд за сегодня. То есть максимальное количество игральных костей, которые вы можете добыть в первый день без доната, это 54. Поэтому у нас будет 2 теста на одном видео. Также помимо просто игры я вам расскажу офигенную тактику, которая доступна с счастливой игральной костью. Сейчас, как только мы до нее дойдем, я вам расскажу, что с ней нужно делать. Ее ни в коем случае просто так нельзя тратить. Итак, друзья, 54 у нас попытки. Поехали. Первый кубик. 4 хода. Сразу апаем гриб, который нам повышает прирост как раз таки звезд. Это очень круто. Двигаемся далее. 5, отлично. Чем дальше цифра на кубике, тем быстрее мы проходим это поле. И для нас это лучше, потому что с каждого гриба мы получаем звезды, как только мы на него становимся или даже проходим. Поэтому чем больше число, тем лучше. Итак, нам выпадают карты Таро. И здесь одну из 3 мы должны выбрать. Имп заболел, уровень случайной мастерской -1. Но у нас мастерские, по-моему, еще не вкачанные. Ага, это и гриб снижает. Вот, блин, нам не повезло, друзья. Мы сразу тот гриб, который прокачали, его же и понизили. Двигаемся далее. 650 тысяч зеленой слизи. Еще 3 клетки, 4-звездочные осколки. Они также становятся 2-го уровня. Когда вы попадаете на такую клетку, они повышаются в уровне. Сейчас в идеале нам нужно попасть на домик с золотой игральной костью. Так, мы попадаем на гриб, это тоже неплохо. Продолжаем. 5. Нет, к сожалению, мы не получили ее. Самое главное, это добыть вот эту игральную кость золотую как можно раньше. Продолжаем. 6, офигенно. Просто супер. Снова на карты Таро. А ну, давайте правую. Снова это, блин, да что ты будешь делать? А, ну оно пыль понизило, в принципе, не страшно. Главное, чтобы оно мои грибы не трогало. 5-звездочные осколки, стали 2-го уровня, отлично, плюс 10 осколков в следующий раз. Еще 4. 4-звездочные осколки. И 4 плитки, снова мы проходим счастливую игральную кость. Неприятно. 5. 3-звездочные осколки. 1. Кстати, 1 очень редко падает. Это радует. Еще 6. 5-звездочные осколки у нас уже 3-го уровня. Отлично, просто супер. Только нам самое главное апать грибы. Отлично, у нас 1 гриб уже 3-го уровня. И с этого гриба 5 звезд нам будут давать, когда мы будем его проходить или попадать на него. Итак, смотрим. Нет, снова мы не получаем счастливую кость. 5. Дух героя. У меня такое чувство, что на вот это здание с картами Таро повышенный шанс. То есть, вот, смотрите, я сейчас каждый круг на это здание попадаю. И мне дают какую-то фигню. Поздравляем с получением сундука материалов. Я получил какой-то сундук материалов. Отлично. Я думаю, после игры надо не забыть посмотреть, что в нем вообще находится. Итак, 2 клетки. Еще 2. Пожалуйста, давай на этом кругу на счастливый домик. 1. Блин. Ну ладно.
Видно, не судьба. Очень, кстати, плохо качаются грибы, вы можете заметить. У меня один гриб 3-го уровня, все остальные 2 1-го были. Теперь 1 2-го, 1 1-го и 1 3-го. Так, двигаемся далее. 6. Так, подождите. Да, счастливая игральная кость. Теперь, друзья, мы ее ни в коем случае не тратим. Сейчас мы делаем круг. И как только мы будем подходить к этому зданию, я вам расскажу, что с этим нужно делать. Ни в коем случае не тратьте эту золотую кость. Так, мы попадаем на вот этот домик. Домик сердца. Когда имп остановится в домике сердца, вы получите обычную кость. О, нифига себе. То есть я сейчас дополнительную еще кость получил, обычную. Отлично. Снова карты Таро. Здесь в этих картах есть 2 самые крутые, которые дает x2 награду со следующего гриба по звездам и на двойной ход. Поэтому, если нам это выпадет, будет очень круто. Нет, нам снова дают сундук с материалами. Ну, не так плохо. Итак, следующий ход на единицу. Отлично! Гриб 3-го уровня. Просто замечательно. Еще 4. Так, и что это мы здесь получили? Это, наверное, отрицательный эффект. Ага, смотрите, на данном домике, если у меня следующее число будет положительное, то я буду двигаться вперед. Если отрицательное, то я буду двигаться назад. Это не очень хорошо, что мы попали на этот домик, потому что нам как раз-таки вот в этот момент, когда мы подходим к домику счастья, нужно использовать золотую кость, счастливую, чтобы попасть на этот домик снова 100% способом. Так как счастливая кость, что она делает? Вы можете сами выбрать число клеток, на которое походите. И таким образом у вас в каждом кругу будет один бесплатный ход за счет такого действия, за счет такой манипуляции с этим кубиком. Таким образом люди набивают большое количество звезд. И мы, в принципе, сейчас это вместе с вами проверим. Но мне кажется, счастливую кость я получил очень-очень поздно. Немного не повезло, но посмотрим по итогу, сколько у меня будет. Итак, находясь на домике кармы, мы кидаем обычную кость. Счастливую кость мы не можем использовать, потому что если я выберу 5 клеток, то мы походим назад, а не вперед, поэтому это нет смысла. Кстати говоря, мы походили вперед, это очень хорошо, и теперь я могу использовать счастливую кость. Нам нужна тройка. Выбираем тройку и попадаем на данный домик снова. И снова получаем данную кость. То есть таким образом у вас, можно сказать, бесконечный ход, когда вы приближаетесь к этому домику. Ну и дальше по традиции продолжаем крутить обычные игральные кости. Аж 6 нам выпадает, это очень хорошо. Еще шестерка. Супер. Единица. Вот следующая клетка, это ближайшая клетка, с которой вы можете уже использовать золотую кость. Если сейчас выпадет единица, это будет круто. Нет, нам снова выпадает этот домик, это не очень хорошо, поэтому нам приходится использовать обычную. И мы двигаемся назад. Но, двигаясь назад, мы не получаем награды. То есть игра просто нас откидывает назад, и мы никаких эффектов не можем получить, двигаясь назад. Теперь мы снова двигаемся вперед. Попадаем на клетку, которая самая дальняя от этого домика. И это самое выгодное использование как раз таки счастливой игральной кости. Мы используем ее и ставим шестерку. Поехали. И попадаем на этот домик. Супер, друзья. Продолжаем. Отлично, мы прокачали на 2-й уровень наконец-таки этот гриб. Снова 6. Супер. Открываем карту. Следующий бросок будет удвоен благословением фортуны. Друзья, нам очень сильно повезло. И знаете, что я придумал? Когда у нас x2 ход, мы можем с этого здания сразу попасть на счастливый домик. Мы сейчас это попробуем вместе с вами провернуть. Итак, если вы находитесь в домике с картами Таро, то у нас до домика счастья 10 клеток. Соответственно, нам нужно выбрать пятерку, чтобы походить и попасть на домик счастья. Кидаем счастливый кубик. И вот это самая крутая реализация данного кубика, друзья. Мы сейчас прошли пол данной игры за один ход. И этот ход был у нас бесплатный. Вы представляете, сколько мы сэкономили? Это просто бомба.
Итак, двигаемся далее. 4. Апаем гриб до 3 уровня. И теперь у нас на поле все грибы 3 уровня. Просто пушка. Продолжаем. 3-звездочные осколки. 5. Супер. Прошли карты Таро. 1. Так, пожалуйста, домик пройди домик. Снова 1. Кстати, 5-звездочные осколки, аж 30 штучек, неплохо. 2, блин. Снова мы не можем использовать счастливую кость. Неприятно. Итак, 4. Смотрите, когда мы находимся впритык к этому домику, я думаю, что в любом случае имеет смысл использовать на 1, потому что таким образом вы сокращаете дистанцию следующего круга. Поэтому, друзья, независимо от клеток, в любом случае используйте счастливую кость, если вы еще не дошли до данного здания. Продолжаем. Обычными игральными костями двигаться. 6, супер. Это карты Таро. Открываем левую. Следующий бросок будет удвоен, друзья. 2 фортуны на аккаунте Мишгана. И мы снова полполя проходим просто 5. Вы представляете, как ему повезло? Это просто жесть. Это нереально круто. Продолжаем. Вот это Мишгану везет. Я бы хотел у себя на основном аккаунте такой же лак получить. Такую же удачу. Так, выпадает 6. Вот сейчас в идеале 2 нам выбить. Нет, 4. Ну, тоже неплохо, кстати. И теперь нам нужно на счастливой кости 4. Попадаем снова на этот домик. Продолжаем. 3. И 4. И теперь, друзья, это результат первого дня. То есть 54 кости, как я и сказал. У меня в сообществе опрос. Сколько люди получили за первый день, если у вас 54 кости без доната. И давайте откроем это меню, посмотрим. 143. Учитывая 2 фортуны, я получил 143 звезды. Некоторые люди писали, что они смогли получить даже 170, даже больше 170. Один, по-моему, получил 171 звезду, второй 173. Это на данный момент рекорд. Вот такой, друзья, итог. 143 звезды. И теперь, что мы делаем? Это без доната, друзья. Все вот эти тесты, это то, что вы можете получить без доната, без каких-либо вложений. И теперь я докуплю еще 24 игральные кости. И что у нас получится по итогу? И по итогу это имитация вашего последнего дня, потому что вот эти дополнительные 24 игральные кости, которые Мишган задонатил для того, чтобы я сейчас для вас записал это видео, вы получите ежедневно с почты. То есть в итоге у вас будет 78 костей. И сейчас вместе с вами я проведу имитацию последнего дня, и мы посмотрим, сможет ли Мишган получить артефакт без доната. И самое главное, если у вас осталась счастливая игральная кость, ни в коем случае ее не тратьте до последнего дня, до последней обычной игральной кости. У вас должно остаться 0 счастливых костей, чтобы вы могли потратить золотую. Продолжаем двигаться. Сможет ли Мишган получить артефакт без доната? 3. Мы попадаем на данное неприятное здание, но ничего страшного. 6. Мы получили, нет. Я уже подумал, что мы попали снова на это здание, но нет. Кстати, с того домика нельзя попасть на счастливую кость, потому что если вы выбиваете 5, то вы будете двигаться назад, так как число нечетное. Это неприятно. Отлично, самая дальняя клетка, мы используем 6. И у нас этот ход бесплатный. Вот так вот, друзья, абузим. За такой крутой метод обязательно поддерживаем это видео лайками и подписываемся на канал, чтобы не пропускать фишечки. Итак, выбираем карту Таро. Давайте правую. В 2 раза больше звезд в следующий раз, когда вы пройдете мимо или остановитесь на звездном грибочке. Друзья, нам снова повезло, на аккаунте Мишгана 2 фортуны и сейчас x2 с гриба. То
То есть вот со следующего гриба он получит не 5 звезд, а 10. Это просто нереально. Смотрите, аж десяточка залетела. Снова мы на этом домике. Продолжаем. 6, отлично, мы двигаемся вперед. Это не так плохо, то есть шестерка на самом деле это и самый идеальный вариант. Мы ее 2 раза выбили на этом домике неприятном. Еще одна шестерка, офигеть. Супер, просто супер. Но в идеале нам не попадать на тот домик все-таки, потому что мы можем делать ход бесплатный каждый круг. А в таком случае, попадая на него, мы все-таки этого не можем сделать, не можем провернуть. Единица, мы двигаемся назад и теперь используем счастливый, двигаясь вперед. Бесплатный ход, друзья. Поехали. Двойка. Единица. Что-то мы вообще перестали двигаться. Осколки трехзвездочные. Шестерка, отлично. Это на грибочек. Нет, даже дальше. На 2, пожалуйста. Отлично, 2. Теперь счастливая кость и на 6 снова. Просто супер. Сейчас мы, друзья, по итогу посмотрим, сколько у Мижгана звезд. Мы получили еще одну дополнительную, кстати, с того домика. Все, у нас обычных костей 0. Это то количество, которое у вас будет без доната в самый последний день. 78 обычных костей мы использовали. Одну счастливую я оставлю, потому что еще неизвестно, Мижган будет донатить или нет. Она в будущем может пригодиться. Но если вы 100% не собираетесь донатить, у вас счастливая кость еще позволит вам походить один раз. И смотрим итог. 228 звезд без доната, друзья. То есть о чем это говорит? Вы можете получить помимо артефакта еще и дополнительный корм. Смотрите, 6-звездочные куклы и также сундук 5-звездочных героев. Вы представляете? Плюс дополнительные еще 4 молотка, которые вообще не учитывались в данных подсчетах. То есть у нас задача была дойти до вот этой награды в 170 звезд. Уже благодаря данной награде вам хватает молотков без доната для того, чтобы получить вот эту награду. Давайте я вам покажу. Бонус за яйцо. Это может кто-то не заметить. И здесь за 80 обычных яиц, разбивая деревянными молотками, соответственно, мы получаем вот такой вот артефакт, который реально сейчас топовый, один из топовых в игре. Вот такой, друзья, у нас счастливый итог этого видео. Конечно же, эта цифра может отличаться от вашей, но, друзья, тут разброс аж на 58 звезд. Вы представляете? То есть артефакт, я думаю, без доната сможет получить абсолютно любой человек, если вы будете действовать по той тактике, которую я сейчас показал. Поэтому, друзья, обязательно поддерживаем лайками это видео, подписываемся на канал и пишем ваши вопросы и впечатления под этим видео в комментариях. Увидимся в следующем видео.